В Инте завершился муниципальный этап всероссийского конкурса «Воспитатель года-2021». Участие в состязании профессионального мастерства приняли 5 воспитателей. Организаторы события отмечают, конкурс «Воспитатель года» самый сложный в практике педагогов-дошкольников. О том, кто справился в этом году лучше всех, в репортаже Павла Королева. Ожесточенная борьба за победу и острое соперничество. Воспитатель года совсем не про это. Участие в конкурсе педагоги дошкольного образования принимают прежде всего с целью обмена опытом. В этом году в Инте состязание развернулось среди 5 воспитателей, одна из которых – преподаватель по танцам. Мы боялись, что в этом году в связи с пандемией коронавируса мы не сможем провести, но все-таки решили, что вот такой конкурс профессионального мастерства он для педагогов очень важен. Вот это тот конкурс, во время которого педагог, принимающий участие в конкурсе, растет. Думает над своим занятием, думает над мастер-классом, готовит презентацию. До финала доходят лишь 3. Этап мастер-классы. Здесь участницы делятся личными лайфхаками организации учебного процесса. Например, Елена Шмигерилова, воспитатель детсада «Родничок», рассказывает, насколько полезно применять в образовательной практике основы кинезиологии, науки о развитии умственных и физических способностей с помощью двигательных упражнений. Участвуя первый раз, очень горжусь этим, что мне это доверили. Объем таких знаний, такого опыта нужно делиться, конечно. Поэтому я очень счастлива, что сюда попала, что мы с коллегами поделились тем, что знали. Елена Маликова, воспитатель детского сада «Василек», в своей деятельности использует сказки-шумелки, забавные упражнения для слухового восприятия. Такие, говорит, дети очень любят, поскольку сами участвуют в процессе их создания. Я в своей работе в качестве шумовых инструментов использую с детьми предметы, которые нас окружают. Всегда под рукой. Например, пластиковые банки, пакеты, фантики, расчески. Еще одна финалистка Ирина Вайс, преподаватель по танцам, объясняет, насколько важно развивать у детишек чувство ритма. Через игровые упражнения хлопками, щелчками пальцев, притопами у детей развиваются интеллектуальные, творческие способности и фантазия. Дети выросли, есть время заняться собой, своей педагогической деятельностью. Появилось время, и вот я с удовольствием приняла участие. Это огромный опыт для работы, это стимул почистить все свои хвосты. И, конечно, с педагогами общение незаменимо, тем более после нашей долгой изоляции. Именно выступление Ирины жюри в итоге оценивает как лучшее. Девушке достается победа. В скором времени педагог представит свой город уже на республиканском этапе конкурса «Воспитатель года-2021». Павел Королев, Евгения Кладкевич, Евгений Михалкович, телеканал Юрган.